Дирарира, дирарира, дирарира. Добрый день, дорогие мои подписчики и гости канала. В одном из моих видео я показывала вам, как по кругу можно сделать вот такой оригинальный цветочек, оригинальную розочку и собрать все это на ниточку. Вот такие заколочки мы делали в одном из моих видео. Сегодня я хочу показать вам другой цветочек, который делается намного проще. Вот такой оригинальный цветочек в стиле тюльпанчика из атласной ленты. Он тоже делается по кругу и делается легко и просто. Затем такие цветочки можно использовать вот в таких интересных композициях. Это может быть либо резиночка, либо заколочка, либо какая-то, вот как я сделала, праздничная брошечка. Может быть на какое-то торжество, на какой-то юбилей. Вот так красиво она может смотреться. Итак, для того, чтобы сделать такой цветочек, нам понадобится очень мало материалов. Нам нужна атласная лента. Я подготовила вот такую красивую нежно-голубую ленточку. Ширина этой ленты 2,5 сантиметра. И длиной такая ленточка у меня в 20 сантиметров. Вот, в 20 сантиметров. Такие ленточки различных цветов могут нам пригодиться для различного цвета вот таких цветочков типа тюльпанчиков. Итак, что мы делаем? Нам нужна иголочка и нам нужен вот этот отрезок ленты, предварительно обожженный с двух сторон. Я беру этот кусочек и начинаю его аккуратненько подворачивать. Я закрепила ниточку и начинаю его аккуратненько подворачивать. Что я делаю? Смотрите, сначала мне нужно отметить вот здесь эти 2,5 сантиметрика. Но я делаю это на глаз. Вы, конечно, можете делать, отмеряя по линейке. И опускаю все вот это вниз. Ленточку вниз сгибаю. Вот под уголочком. Затем эту ленточку лицевой стороной я поднимаю вверх. Вот такой сгиб типа треугольничка. И начинаю эту мою ленточку прошивать. Начинаю ее аккуратно вот здесь по краешку прошивать. Если вы не хотите прошивать, это можно заколоть булавочкой. Но я делаю сразу, чтобы не делать себе двойную работу. Вот прошита моя ленточка. Дальше поворачиваю ее и делаю точно так же. Сгиб вниз и поднимаю его наверх. Вот так. И опять же продолжаю прошивать мою ленточку отсюда с краешка и до следующего уголочка. Аккуратненько вот так прошиваю. Все делается очень легко. Приблизительно на глаз, аккуратненько загибая уголочки. Все, прошила. Еще один кусочек моей ленты. Теперь у меня уже есть два таких поворота. Поворачиваю еще раз и еще раз. Вот точно так же подгибаю эту ленту и возвращаю ее наверх. Вот так. И возвращаю ее наверх. Опять же прошиваю все это до угла. Вот так. Все аккуратно, аккуратно. Моей ниточкой и иголочкой я собираю. Еще одна сторона прошита. Вот так. Идут прошиты мои стороночки. Теперь, чтобы закончить ленточку и сделать мой квадратик, я вот этот уголочек опускаю аккуратненько вниз. Аккуратно вниз до конца. Вот так. И на него сверху накладываю вот этот кусочек, который мы с вами и оставляли. И все прошиваю. Как видите, очень легко и очень просто делается этот цветочек. Если вам будет трудно, я же говорю, можно сначала заколоть все это
булавочками и аккуратненько выровнять, если у вас нет опыта вот в таком рукоделии. И опять же прошиваю вот сюда. Все, до начала моей прошивочки. У меня должен получиться вот такой интересный квадратик. Теперь мне осталось его просто-напросто стянуть. И вот здесь, в небольшое пространство, я могу вставить мои тычиночки. И затем тихонечко при помощи горячего клея все это подпаять. Вот так будут выглядеть. Вот так они будут выглядеть. Итак, я стягиваю все это и затем аккуратненько вставляю тычиночки. И затем будем делать уже основу для нашего цветочка. То есть мы сделаем лепесточки, самые простые лепесточки канзаши для того, чтобы можно было на них. Вот мой цветочек готов. Затем при помощи крючочка я вставлю сюда мои тычиночки и подклею. Теперь мне нужно сделать вот такую основу. Она может быть белого цвета, она может быть, вот у меня есть такие зеленого цвета подготовленные, очень интересные цветочки. Она может быть и белая, и зеленая, как вот такое небольшое высокое пирожное. И такого цвета. Но я сделаю белыми. Что нам нужно? Нам нужно 7 лепесточков. Вот из таких кусочков. 2,5. Опять же, я отмеряю 2,5. И здесь у меня будет на 6,5. 2,5 на 6,5. Опять же, мне нужна будет иголочка с ниточкой. И я буду прошивать мои лепесточки. Для этого я беру мою ниточку, закрепляю ее и начинаю делать лепесточки. Что я делаю? Я сгибаю мои лепесточки пополам. Уже в одном из моих видео я показывала такие цветочки. И затем сгибаю все вот в эту сторону, чтобы здесь два кончика и два уголочка были одинаковыми. И затем все это собираю на иголочку. Вот так. Все это собираю. Вот первый мой лепесточек уже готов. Дальше делаю точно так же со вторым. Сгибаю его таким образом. И подгибаю еще раз. Уже все это я делаю на глаз, чтобы вот здесь было у нас ровненько. И дальше собираю мой цветочек. Я не буду делать это до конца. У меня уже есть один готовый, чтобы не тратить ваше время. Вот так нужно собрать 7 лепесточков. 7 штук. Когда они будут собраны, мне понадобятся небольшие вот такие детальки. Небольшие обожженные зелененькие лепесточки, которые я подклею вот так на мой цветочек. Цветочек белый из 7 лепесточков и 3 вот так к серединочке. Все, основа моя готова. Основа моя готова. Дальше мне нужно сделать вот такой красивый волнистый белый из органзы бортик. Для этого мне понадобится вот такая лента. Длина ее может быть где-то от 40 до 45 сантиметров. Все это подпаиваем и дальше будем собирать на нашу ниточку. Чтобы все это собрать, нам нужно закрепить ниточку вот здесь на нашем спаянном кусочке. И вперед иголочкой, вот так аккуратненько, с небольшим шагом, все это мы нанизываем на нашу ниточку. Работа очень простая и получается очень такой интересный воланчик. Просто аккуратненько, небольшими стежочками мы начинаем все это нанизывать на нашу ниточку. И продолжаем так до конца. До конца. Аккуратно, аккуратно.
чтобы цветочек у нас затем красиво смотрелся. Вот оно начинает уже присобираться. Итак, все это закончим. И все детальки уже для сбора нашего красивого цветочка будут готовы. Затем нам останется разогреть пистолетик и все это аккуратно подклеить к нашей основе. И вы уже сами выберете, либо это будет резиночка, либо это будет заколка, крокодильчик, либо это будет просто какая-то красивая брошечка для праздничного платья вашей малышки, либо же для какого-то другого там торжества. Все, вот это мы сделали. Оставляем здесь, как всегда, приблизительно вот так, диаметр в 1 пальчик. И закрепляем последние наши стежочки. Закрепляем аккуратненько. Ниточку берем в 2 нитки, чтобы она потом при стягивании и при закреплении у вас не порвалась. Все. Все у нас готово. Теперь нам осталось отрезать вот этот маленький кусочек ниточки. Все. Он отрезан. И наш вот такой круговой воланчик уже готов к тому, чтобы быть собранным в цветочек. У нас есть круговой воланчик. На него у нас есть вот такие беленькие красивые лепесточки с зеленым обрамлением. И наши 3 цветочка. 2 цветочка я сделала и подклеила заранее. И 1 цветочек я вам покажу, как я буду подклеивать. Я вставила вот сюда при помощи крючочка все вот эти тычиночки. Ножички здесь остались. Пистолетик мой разогреется, и мы вот здесь подклеим чуть-чуть наши тычиночки, чтобы они у нас не выпали из цветочка. Итак, наш пистолетик разогрелся. Мы берем аккуратненько, вот здесь берем за тычиночки наш цветочек и аккуратненько, буквально 1 капельку с каждой стороны, вот к этим тычиночкам добавляем. И затем мне нужно чуть-чуть продвинуть этот цветочек вниз, чуточку, чтобы вот эти тычиночки немножко выглядывали из нашего цветочка, из нашего тюльпанчика. Вот так. Все, остальное, все, что осталось вот здесь, нужно просто срезать ножничками. Нам это уже будет не надо. Вот это я беру и отрезаю в стороночку. Все, у нас остался последний наш бутончик. Вот эти 3 бутончика есть и цветочки с листочками. Теперь мы начинаем подклеивать сначала вот эту красивую основу из органзы. Я наношу на нее буквально немножечко клея и подклеиваю ее вот так вот аккуратненько к моему цветочку, придерживая аккуратно приклеиваю вот к этой белой основе. Смотрю, чтобы немножечко все-таки они выглядывали, чтобы было красиво. Вот так. Аккуратно выглядывали из-под моих белых лепесточечков. Все это расправляем аккуратно, подделываем, чтобы было вот так красиво и волнисто. И последнее, что осталось с цветочками, осталось смазать вот здесь буквально по капельке цветочки и нанести их вот так под наклоном между моими листочками. Вот 1 цветочек готов. Точно так же делаю со 2 цветочком, немножечко проворачивая, буквально вот так, чуть-чуть присоединяя ко 2 цветочку. И остался 3, такого нежно-сиреневого цвета, последний цветочек. Вот так аккуратненько тоже его вставляю вот сюда в серединочку. Затем все вот эти 3 цветочечка соединяю немножечко между собой, чтобы они схватились клеем. Чтобы они у меня схватились. Вот так, расправив немножечко лепесточки,
мы с вами получаем то, что мы и хотели. Вот такая красивая либо заколочка, либо резиночка для волос. Вы уже сами выберете, что вы подклеите внизу. Я сделала несколько таких и сделаю, естественно, и заколочки, и резиночки, и детские брошечки. Вот такую красоту мы с вами сегодня сделали. Пишите ваши комментарии, подписывайтесь на канал. Ко всем написавшим обязательно зайду, посмотрю ваши видео, рекламу. И мы можем стать хорошими друзьями. Всем на этом пока-пока. До новых встреч! Dira-ra-ra, dira-ri-ra, dira-ri-ra.